Здравствуйте, мои дорогие любимые, с вами снова канал Элайф. Сегодня у нас очередной обзор Таро Дель Торо. Я вам сразу скажу, что я купила оригинал своей одной из самых любимых колод Таро. Вот, эта колода, да. Я могу сказать, что она не одна из самых любимых, а вообще самая любимая колода. Но, конечно, раз у меня около 800 колод Таро, я понимаю, что среди них есть еще очень хорошие всякие экземпляры, которые я тоже обожаю, да. И, одна из любимых, Я ее купила в магазине Талия. Вот. И сейчас мы с вами будем распаковывать. Она у меня раньше была в китайском варианте, эта колода. И она мне всегда очень нравилась, но, к сожалению, у меня не было возможности приобрести оригинал. Но когда я переехала в Европу, у меня эта возможность появилась. И вот она здесь. Итак. А вообще еще же много покупаю колоды Таро, каких у меня не было никогда, да. И поэтому вот оно вот так вот все и происходит. Потихоньку, полегоньку, да, день за днем покупаем колоды. Так, давайте открывать. Прям волнительный момент, конечно. О, какая интересная книжечка тут. Вообще вот такого типа колода у меня есть Таро «Властелин колец», да. Но эта колода, конечно, для меня самая лучшая. Тут вот такая книжка. Сейчас скажу, какого года. Так, год. Где у меня год? Так. Ага, это 2022. А вообще она 2020 года. Изобретение выпуска. Так. Давайте смотреть. Вот такая вот внутри, видите, она такое оформление у нее интересное, с черепушками, видите. Давайте смотреть. Такая у нее рубашка. Так, тут у нас... Кто ты, милый корень мандрагоры, да? Такая прикольная штука. Так, мир. В обратную сторону идем, да? Суд. Это у нас солнце, да? Солнце. Дизоны. На немецком колода. Так, тут у нас луна. Демонт. Штерн. Звезда. Турм. Башня, да? Дьявол. Умеренность. Тринадцатый аркан. Видите, без названия. Повешенный. Такой интересный. Это у нас сила. Сила здесь 11-й аркан. Дальше, значит, колесо фортуны. Тут у нас, значит, отшельник. Это справедливость. Тут у нас колесница. Влюбленные. Видите, какая интересная карта, да? Дальше, значит, у нас иерофант, император, императрица, жрица, маг и шут. Дальше смотрим младшие арканы. Да? Пентакли. Туз, двойка, тройка, четверка, пятерка, шестерка, семерка, восьмерка, девятка
и десятка. Тут у нас, значит, смотрите, паж пентаклей, рыцарь, королева и король. Дальше мечи, туз, двойка, тройка, четверка, пятерка, шестерка, семерка, восьмерка, девятка и десятка. И дальше паж, рыцарь мечей, да, королева, потрясающе, конечно, и король, вот такой король мечей. Дальше, значит, кубки, смотрите, туз, двойка, тройка, четверка, пятерка, шестерка, семерка, восьмерка, девятка и десятка. Дальше, смотрите, паж, рыцарь, королева и король. Дальше, значит, жезлы, да, у нас туз, двойка, тройка, четверка, пятерка, шестерка, семерка, восьмерка, девятка, десятка. Дальше, значит, паж жезлов, рыцарь, королева и король. Ну, вот такие карты вообще обожаю. Вот кто-то скажет, ну, ерунда, вот какие карты, вот почему они вам нравятся. А вот я, ну, люблю я эти карты, и все тут, понимаете, вот одни из самых любимых. Наконец-то они у меня есть, я вообще очень-очень рада, если честно. Очень рада. Еще и книжечка вот прям такая красивая вообще. Будем читать, теперь читать этот хендбук, да. Вот так вот. Все узнаем. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы также продолжите смотреть мои обзоры. Ставьте лайк, пишите свое мнение о колоде Таро Дель Торо. Такая колода. Всем пока и до новых встреч.